Привет, я Лени, и сегодня я хочу сделать аж 2 камин-аута. Начну издалека. С самого-самого детства я всегда знала, что я артист. Я артист. Вот это пение в расческу перед зеркалом, бесконечные какие-то танцы и шоу, которые мы устраивали с другими детьми на какие-то семейные праздники и посиделки. Даже есть такое воспоминание из моего детства, что когда мы с мамой садились в автобус, я клала голову ей на плечо, садясь рядом, и начинала на весь автобус петь какие-то песни. Потом уже появились в моей жизни музыкальные инструменты, я стала писать какие-то песни, выступать, и все это было для меня само собой, и это как бы, вот я творческий человек, и это мое вот призвание, я к этому иду, я этому учусь. Это все было мною признано всегда, и желанно было мною всегда. Но потом я решила остепениться, поступить в музыкальное училище, стать нормальным, классическим гитаристом, серьезным человеком. И была у нас в училище на 3-м курсе, началась такие дисциплины, как педагогика, педагогический репертуар и методика преподавания. И мне все это было неинтересно и вообще не нужно. У меня получалось. Потому что, видимо, я выросла у мамы на уроках, и пока ждала ее на работе, она вела уроки музыки, и мама крутой препод, поэтому, видимо, как-то это впиталось. Я помню, что за первый семестр на 3-м курсе за педагогику мне поставили 4. Я так удивилась, я просто закончила в итоге с красным дипломом, удивилась и спросила у преподавателя, а почему мне поставили 4, потому что, я все сделала, все, что было положено, я все сделала правильно и хорошо. Сказали, ты однажды сказала, что тебе это не нужно. А я правда так сказала. Я так правда искренне считала. Мне вот эта ваша педагогика не нужна. Я гитарист, я артист, я играю. И вот прошло 13 лет. И за эти 13 лет не было даже месяца, чтобы я не преподавала. Конечно, я осознанно, специально не иду ни в какие учебные заведения, тем более государственные, где есть начальники, какие-то бумажки, какие-то журналы. Это все мне неинтересно совершенно, и это так и есть. И у меня всегда есть частные ученики, которые приходят ко мне домой или звонят в Zoom, платят мне деньги и, в общем, получают знания и радость. И всю свою жизнь я слышу, что ты такой классный препод, ты так классно объясняешь, так весело, так легко, так понятно. Вот начинает получаться у людей, даже которые вообще никак с музыкой не были связаны, но вот воспылали желанием учиться играть на гитаре. И даже когда в компании знакомишься с людьми, спрашивают, чем ты занимаешься? Я говорю, я играю на гитаре, я гитарист, я преподаю. И, конечно же, в ответ очень часто говорят, что ты с детства мечтал играть на гитаре, или я играла, мне препод сказал, что ты вообще бездарь, и я бросил. Вот эти все часто встречающиеся в нашей жизни почему-то истории. И я на это начинаю что-то отвечать, и получаю в ответ, что, ты меня вдохновила, я снова буду играть, спасибо, трам-пам-пам. И кто-то мне даже однажды сказал, ты мне сейчас продала уроки гитары, вообще очень круто, я буду играть, я буду учиться. И это очень прикольно. И даже не беря во внимание гитару, вчера мне подруга попросила записать ей видос, как в программе GarageBand записать голос, чтобы делать это не на диктофон, а в GarageBand чуть получше он записывается. И я просто потыкала в экран, записала ей это видео, что-то сказала, и после отправила, она присылает, говорит, ты такой классный препод, так все понятно, так классно. Вот, и это всегда со мной. И поэтому я хочу сейчас признать эту часть своей личности. Здравствуйте, я Лени, и я классный препод. Это первый камин-аут. Теперь второй. Примерно в то же время, в том же музыкальном училище у нас были еще такие дисциплины, как родственные инструменты оркестра. Так как классическая гитара почему-то относится в России к инструментам народного оркестра и своей кафедры почти нигде не имеет, мы были народники. У нас был несколько раз в неделю, по несколько часов, оркестр. Но не тот оркестр, где скрипки, виолончели и валторны, а тот, где домры, балалайки и баяны. И когда тебе 20, и ты еще и гитарист, ты же такой модный, весь классный, а тут какие-то домры, балалайки, и это казалось вообще несерьезным, каким-то таким отстойненьким, в общем. Помимо оркестра еще были вот этот доп-инструмент,
где каждые полгода ты должен был учиться еще играть на домре, сдавать экзамен, потом играть на балалайке, сдавать экзамен, в общем, программу играть. То есть ты должен был освоить все или там большую часть этих инструментов. Но когда ты играешь на гитаре, ты осознанно перешел к этому, ну или вообще на каком-то инструменте, ты же его сам себе покупаешь, сам за ним следишь, ухаживаешь, носишь его к мастеру на диагностику и все такое. Тебе на нем играть приятно и т.д. А домры, балалайки ты же на полгода не будешь покупать себе, если как бы не поперло вдруг. Тебе выдают училищные, да, которые там на складе стоят, и они все такие старые, тугие, с древними просто струнами, все не прожать нифига, и на них чисто физически играть было неприятно. И, в общем, не нравилось. И в оркестре я сидела на балалайке. И было это для меня мучительно. И мне это не нравилось. И вот неделю назад я заказала себе электроакустическую балалайку. И мне это нравится. Я хочу это признать. Здравствуйте, я Леня, и я играю на балалайке. И мне это нравится. Это прикольно. Я подумала, что правда, в свой музыкальный сетап я хочу добавить этот инструмент, потому что он сейчас среди вот этих синтезаторов, кнопок, кнопов, всей этой подсветки и розовых моих волос смотрится очень эффектно, это прикольно, это запоминается. И даже вот сегодня я записала ТикТок, где я играю песню Бобби Макферрина «Don't Worry, Be Happy» на балалайке и на гитаре. Так что давайте это посмотрим, потому что это прикольно. Я желаю всем нам, don't worry, друзья мои, be happy. Пока.